уже ж разработан проект полностью э -э всей этой прилегающей территории к ЗАГСу. Этот проект уже утвержден горсоветом. Уже выделяются деньги на это. На ремонт здесь, на приведение территории в порядок. В эту территорию входит вот эта территория бывшей автостанции. А сколько грошей выделяют? В районе 700 тысяч. Я точно не помню. Врать не хочу. Насколько я знаю, в районе 700 тысяч на благоустрий, на ремонт данной территории. 700 с чем. Сколько Хотя можно... коммунальное предприятие э, это обредова, которому в принципе эта земельная делянка уже соседей выделена. Понимаете какая ситуация? Она уже даже в принципе под КП обредовано выйти. А э, предприниматель сальников почему-то не хочет. И все, ни в коем случае никаких скандалов не может и не должно. Все должно быть в рамках, в рамках закона и не будет.